Вот опять окно, где опять не спят. Может, пьют вино, может, так сидят, или просто рук не разнимут двое. В каждом доме, друг, есть окно такое, крик разлук и встреч. Ты окно в ночи, может, сотни свеч, может, 3 свечи. Нет и нет уму моему покоя, и в моем дому завелось такое. Помолись, дружок, за бессонный дом, за окно с огнем.